My благодарим, my славим за эти новые восхитительные дни, которые Ты поместил нас. Ты чудный, Ты великий. О, Ты великолепный Господь. Ты добрый к нам. Спасибо за жизнь. Слава Тебе, Господь. Во имя Иисуса Христа. Потрясающий Бог. Великолепный Спаситель. Сострадательный, любящий, искупитель. Когда мы теряем любви, наши взаимоотношения, мы становимся религиозными. Когда любовь не хватает, форма дополняет. Там, где обаяния больше нет, там уже нету страсти. Это не должно быть в наших взаимоотношениях с ним. Он наш герой. Он наш кумир. Мы его невеста. Он все для нас. Он наша жизнь. Он наша полнота. Он наше изобилие. Он наша крепость. Опора наша. Сила и гордость наша. Бог, то Он есть для нас. Если это есть единственное, что Бог возродит тебе сегодня или на этой конференции, это стоит того. Не теряй твою страсть об Иисусе. Не теряй твою страсть об Иисусе. Все становится сухо после этого. Все становится скучновато после этого. Но когда страсть на месте, когда восхищение на высоте, тогда обновление происходит в взаимоотношениях. Тогда свежесть не минуется. Тогда обогащение происходит. Тогда мы смелы, как льва. Тогда власть подтверждает наша сила, наше слово. Тогда мы цветем и свежи, как пальма. Тогда мы можем возвещаться, как Кедрин Альванен. И тогда смелостью мы сможем возвещать, что Господь, Он, Господь всех. Потому что мы будем знать, о чем мы говорим. Мы взаимоотношения с любящим Отцом. Написано, возлюбленные, вы еще не знаете, какую любовь. Вот какую любовь возлюбил нас Отец. Вот какую любовь возлюбил нас Он. Он любит нас беспредельно. Беспредельно. Мы еще даже не представляем себе. Но одно мы знаем, когда Он явится, друзья, мы будем такими же, как Он. Единственное место, где я люблю плакать, это в Его присутствии. Потому что я влюблен, дорогие. Без любви нет смысла жизни. Это первая заповедь. Возлюби Бога твоего всем сердцем. Богу не нужна религия. Любовь – это мост, который соединяет нас с Ним. Любовь – это наша движущая сила. Она двигает нас, чтобы мы делали все остальное, что мы делаем. И этой силой мы покорим мир. Мы покорим противников и врагов. Не теряй любовь к Иисусу. Не теряй любовь к Иисусу ни в коем случае, ни в коем образом. Если все уйдет, пускай это останется. Пускай церковь уйдет. Пускай богатство уйдет. Пускай процветание уйдет. Пускай все уйдет. Пускай 2000 лет будет. Пускай будет катастрофы в банках или в этих всех компьютерах. Но любовь – это то, что нас содержит в это время. Любовь – это то, что содержит нас. Это будет веревка жизни, на котором мы будем висеть. Любовь к Богу. И эта любовь станет иммунитетом против всяких катастроф. Вот жизненная линия наша. Это линия жизни. Любовь.
нема. Я обнаружил для себя, что это единственная причина, почему у меня нет скучной жизни. И поэтому мне не может посетить грусть. Ты не можешь быть влюблен и быть грустным. Ты счастлив с утра до вечера. Особенно, когда речь идет о настоящей любви с тем, который не подводит. Не с кровью и плотью, который скажет один утром, вечером уже изменит свое мнение. Не с тем, который не придет на свидание. Речь идет о совершенной его варианте. Ее варианте. Совершенной любви. Порой мы пытаемся найти выражение этой любви в чем угодно. В ком-то, в чем-то, где-то. Однако же нет замены этой любви. Как близко сейчас ты держишь меня, мой Господь. Будешь ты со мной. Я рад, что вы здесь сегодня. Когда наши любовные отношения с Ним в порядке, с Иисусом, тогда мы можем без проблем знать, что все, что принадлежит Ему, принадлежит нам. Когда твоя жена и ты, или твой муж и ты, прекраснейшие отношения, его счет – это ваш счет. Ее кастрюли – это твои кастрюли. Его постель – это твоя постель. Все то, что принадлежит ему, ты можешь полностью без даже второй мысли пользоваться. И об этом я еще говорю сегодня. Когда у нас хорошие отношения с Ним, мы будем царями и священниками на этой земле. Я проповедую на тему владычества через Иисуса. Владычества через Иисуса. Братья и сестры, отличительная черта этой церкви новозаветной и последнего времени будет в том, что верующие будут ходить на этой земле, как хозяева. Они будут знать, что родина там на небе, но здесь они будут упражняться и использовать власть создателя этой земли. Церковь и через верующие Бог будет проявить свою волю на земле, как на небе. А воля Божья, как на небе, проявить на земле невозможно без его авторитета и власти. Но это состоится, прежде чем он придет. Воля Божья будет на земле, как на небе. И будут некоторые люди, которые будут знать его. И будут знать, как высвобождать эту силу. Мы будем владычествовать, об этом речь, друзья. Речь идет о том, что мы будем владычествовать. Есть измерение в духе владычества. Почему один стоит и говорит, стань в коляске, и встает. 2000 могут говорить то же самое, и ничего не происходит. Один может стать и говорит, дождь, прекратись, буря, остановись. И происходит. Миллион верующих могут собраться и делать то же самое, ничего не будет. Но мы входим в другое измерение, хождение с Богом сейчас. Когда это владычество, это дух и авторитет Бога, это сила и власть неба будут распространяться среди верующих. И это станет нашим лицом. Не просто отдельных звезд. По крайней мере, в этой церкви я буду трудиться, пока у 50% не будет. Написано, всякий жаждущий иди и пей. Вода это для всех. Река это течет всем. И я сегодня, до того, как мы закончим этот первый урок, хочу верою в Бога вкладывать вас, как добрый сеятель, сеять вас семена владычества,
Чтобы где бы вы ни были, вы знали, что вы хозяева тут. Чтобы вы владычествовали как ваш отец. Чтобы вы могли знать, что для вас ничего уже не бывает невозможно. Чтобы вы могли знать, что все в силе ваших слов. И что все будет подчиняться воле Духа, который у вас. Друзья, мы говорим о власти последнего времени. Друзья, мы говорим о красоте последней церкви. Власть Бога украсит нас. И тогда мы сможем заявить на площади и на улицах, что Царство Божие – это не игрушка. Потому что мы это подтвердим. Тогда мы сможем говорить, что быть верующим – это не быть второсортным. Потому что мы это проявим. И все будут знать, что это царство наше не в слове только, но и в силе. Владычество. Владычество – это другое измерение в духе. Давайте скажем, мы поднимемся туда. Мы достигнем этого уровня. Мы достигнем этого уровня. Мы достигнем этого уровня. Мы достигнем это измерение. Властью и силою Бога. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Бытие. 1 глава. Владычество через Иисуса. Или в Иисусе. 26 по 28 стихи. Знакомое очень вам местописание. И сказал Бог: сотворим человека по образу нашему, по подобию нашему, и да владеют они над рыбами морскими и над птицами небесными, и над скотом, и над всей землей, и над всеми гадами, примескающимися по земле. 27 стих. И сотворил Бог человека по образу своему. По образу Божию сотворил его. Мужчину и женщину сотворил их. И благословил их Бог. И сказал им Бог: плодитесь и размножайтесь, и наполняйте землю, и обладайте ею, и владычествуйте над рыбами морскими, и над птицами небесными, и над всяким животным, пресмыкающимся по земле. Есть две причины, почему Бог создал человека. Две цели, две задачи, которые человек должен выполнить. Первая причина, две причины, скажем, две предназначения. Первая причина нашего сотворения, согласно 26 стихе, какие причины были в сердце Бога? Сотворим человека по образу нашему, по подобию. Две задачи человека, две цели нашего сотворения. Первое, чтобы мы были образ Бога, невидимого. Бог невидимый, Он нуждается в образ, который будет видимый. Второе, чтобы мы были созданы, чтобы быть и жить по подобию Его. Это разные вещи. Мы были созданы, чтобы быть образом Бога живого, потому что Бог есть Дух. И Ему нужно было создать творение какое-то, которое будет иметь такого же содержания и суть, как Он сам. Дух. И создать человека и поместить дыхание Его жизни, Его Духа в человека. Вот почему человек невозможно умереть. Сам человек не может умереть. Навсегда. Человек живет вечно. Потому что он создан по образу Бога. Дух не умрет. Дух не умирающий. Человек не уничтожается.
On sozdal sivo. No on atiel što da sozdal po uprosu. I pa dobi. Što je mu. Obros, što je da vas našaj Boga? Što ja v obroze Boga, dla mnie jaka ответственность. Это значит, мы с вами есть венец Божьего творения. Мы имеем преимущество над всеми на этой земле. Мы как Бог. Это значит, мы должны быть похожи на Него по сути и содержанию. Поэтому наше стремление в жизни должно быть только в одном. Стремиться быть совершенным, как Он. Стремиться быть по характеру такой же, как Он. Вы знаете, нету такого творения, как человек. Вы знаете это? Именно из-за этого Бог поставил ограничение. Или как бы разделение, четкие разделения между всеми Его созданиями. Что я имею в виду? Никакое творение Бога не в состоянии и не может перейти выше уровня, выше категории создания Бога. Что я имею в виду? Допустим, собака не может, как бы не хотелось, стать коровой. Каждый должен порождать по подобию себе. Каждый должен производиться и умножаться только на таком уже установленный Богом порядок, уровень, который Он утвердил для себя. Поэтому как бы лев и обезьян не хотел, он не может стать человеком. Вы понимаете? Поэтому в этом направлении человек в отдельный класс. И никто не может завидовать нас, никто не может спорить с нами, никто не может претендовать на наше место. Человек единственный в этом классе. Какой же это класс? Какой же это категория? На самом деле, это не просто есть категория человека. Это есть категория и класс Бога. Он создал нас, и Его промысел было, чтобы человек был образ. Это значит, чтобы человек жил в Его классе. Вы не поняли меня? Обезьяны, допустим, когда они рождаются, все обезьяны в Африке или где-то, или в Азии, или здесь в музее, они принадлежат один класс. Даже если горилла, он большой, он божий, но они принадлежат одной класс. Одному классу. Все примескающиеся по земле змеи. Это может быть какой змей, такой другой змей. Их может быть тысячи разновидностей, но они принадлежат одной классу, одной категории. Это мир. Тип. Разные типы. Вот. Типовой. Какие бы они могут быть разными, но они такие. Вот. Но когда речь идет о человеке, с кем мы можем себя сравнить? Какому классу или типу мы принадлежим? Это категории и типу, и классу только единственный есть такой, как мы. Сам Бог. Если вы начнете понимать то, что я говорю, вы поймите, что владычество – это наша судьба, владычество – это наш удел. Тогда вам не будет тяжело приказывать дождь прекратиться. Тогда вам не будет тяжело приказывать рассосаться опухоли в голове. Тогда вам не будет тяжело приказывать чревам бесплодным открываться. Тогда вам не будет тяжело или видишь вообще что-нибудь невозможного. И в этой власти Бог приветствует церковь 21 века. Именно в этой уровне, в этой категории. Пелена спадут с наших глаз. Мы начнем видеть ясно. И мы начнем вставать ровнее. И мы начнем говорить смелее. А также будем ходить по-другому. Кому человек уступает, кроме Бога?
Absolutna nie kamo. Znaczy ty hazain. My здесь предназначены, чтобы быть таковыми. Когда человек даже потерял силу и эту власть, сатаны, несмотря на это, человек не менял, Бог не изменил натуру человека. Человек остался духом. И поэтому Иисус мог это возводить. И вернуть нас в то же место, где мы были до падения. Даже люди, которые в миру, вот почему они могут делать такие открытия большие. Самолет разрабатывать, такие невероятные вещи делать. Потому что суть их натуры Бог не изменил даже после греха. И только человек находится в этой категории. Какие самые умные животные, они не смогут перелезть в нашу категорию. Вот что значит, Он создал нас по образу своему. Вы уже поняли одно. Цель создания нашей как Богу. Мы такой же, как Он. Мы такой же, как Он. Мы. Это тяжело вам, наверное, по вашей теологии. Мы Его дети поэтому. Поэтому Он смог назвать нас детьми. Мы Его дети. Когда я проповедовал в одном городе, Левпаде, после моей проповеди Бог сделал такие чудеса, а потом один человек, я думаю, он из баптистов или откуда, пришел ко мне потом в конце и говорил, все хорошо, но не вы должны быть видны. Нужно, чтобы Иисус был виден. Я говорю, молодец, я согласен. Но то, что он не знает, он говорит по тому, что он знает. Ограниченное знание, опасное знание. Мой народ гибнет не из-за дьявола, но из-за недостатка знания. Но я ему не говорю, я говорю, ну ничего, идите, я спасибо, вы очень добрые. Спасибо, что вы сказали. Я очень рад. Но то, что он не знает, это то, что любой, кто со мной столкнулся с Иисусом. Может быть, это тоже слишком тяжело для вас. А он мне говорит, что Иисус должен быть виден. Как он будет виден без меня? Вы не поняли меня? И я понимаю, что это осознание должно вернуться к нам. И пока мы это осознание не получим и откровение, не будем жить в нем, Иисус не будет виден никогда. Он может быть виден только через нас. Хотите примите, хотите не примите, но это факт. Попадем на небо через 100 лет или через 50, он вам разъяснит. Но я вам напомню, что я здесь тут начинаю вам напомнить, разъяснять. Только на небе уже не нужно будет. Мы в его категории. Поэтому наше мышление должно начинать быть в его категории. Иисус, причина, почему он пришел, чтобы просто демонстрировать нам, после потерянной время в Едемском саду, после потерянной возможности в Едемском саду, Иисус теперь демонстрирует нам, как искупленный человек, который теперь находится на уровне Бога, как он следует мыслить. Поэтому Иисус пример, совершенный пример нашего правильного мышления. Мы должны мыслить, как он. Как он мыслит? Когда буря наступает, а эти люди еще продолжают мыслить, как неискупленные. А он знает, что он сын Божий. Что он находится на категории Бога. В категории Бога. Это значит, я над этой землей. Я наверху, я не внизу. Посмотрите, что там написано в 26 стих. Написано, что мы будем владычествовать над всею землей. Потрясающе. В вашей Библии это есть? 26 стих. Что над чем? Всею землей. Это категория Бога. Мышление. То, что убивает нас, в том, что мы мыслим в категории человека. Снизу вверх.
No Boga, że to myśli z kategorii Boga, zwerku niż. Поэтому, когда люди начинают переживать возле него, туда бегать, туда бегать, он говорит, чего вы маловерные? Чего вы такие суетливые? И берет, и показывает нам, как следует делать. Теперь больше не мыслите в низком категории, теперь просто скажите утих. Сверху. Утих. Мы единственные в Божьей категории. Поверьте это. Мы на одном платформе с нашим отцом. Мы его дети. Мы не дети чужой матери. Мы не Исмаили. Мы рожденные от духа его. Не только от плоти. Потому что рожденные от плоти есть плоть. Но мы там уже родились от духа. Мы его дети. Находимся на одном уровне. Наше мышление должно меняться, чтобы соответствоваться категориям Бога. Расплачьте ваше плечо. Выдвиньте вперед ваш грудь. И ходите так всю жизнь. Когда он видит мученика, или вернее, мучащегося, страдающегося от болезни, от недуги, он подходит. Проблема не болезнь. Проблема в тебе. Ты веришь, что я могу тебя исцелить? А что касается болезни, запросто. Проблема в тебе. В чем ты веришь? Что ты ждешь? Веру, значит, стань и ходи. Почему так просто? Мысли категории Бога. Я сверху смотрю, поднимаю. Созданы по образу. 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 Кто еще в этом образе? Кто еще в этой категории, на этом уровне? Никто. Если мы с вами не станем там, никого там не будет. А дьявол говорит, пускай они унижаются больше. Поэтому написано, что хваляющийся, пускай хвалится Господом. Мы имеем хвали, мы имеем гордость. И эта гордость во Христе. В том, что мы есть Бог, Господи. А мы с вами, мы хвалимся. Вы знаете что? Почему люди падают? Хвалимся одеждой, хвалимся машиной, хвалимся церковью. Это твоя? Это твоя? Хвалиться должны быть мы с вами только Господь. Если у кого камни, желудочная где-то там, положите руку и будьте исцелены. Во имя Иисуса. Это первая цель, по которой мы были созданы с вами. Вторая подобна на нее. 26 стих. И сказал Бог, сотворим человека по образу нашему. Мы уже выяснили, что это значит. Мы у его классе по содержанию. Мы в его уровне по типу. Потому что он дух, и мы дух. Евангелие от Иоанна 4:24. То есть мы единственные, кто созданы с духом. Или кто мне скажет, какое из животных имеет дух? Какое из свое творение, на какое из своих творений Бог дунул? Не, кроме человека. Мы с вами категории Бога. Я поднял вас туда сейчас, не опустите себя больше. Я старый священник. Вот почему говорится. И я хочу превратить с Божьей силой и через познание откровения нашу церковь такую церковь, которая, куда попадается любой член этой церкви, дьявол почувствует вас. Но не нужно, чтобы вы не просто слушали меня, но чтобы вы стали делать это слово. Окей. Вторая задача и цель. Почему Бог вообще создал нас? Первое, чтобы быть его образ здесь на земле.
On ne prosta hatel should me Billy sos dane inishivo. No should me Billy. Kakulu povos to be pok na nates nas. Should be nam nazevatsa isto. Oh, bit. A mim swam is nali etapsio. Show me po bros vivo. Not talk as not is not sure. Not is not to dash. Bit. Sasaya sanada. This over nada. Sat face when a pastor pot nada. Taroy yadasha. Ashimon sos da na. Snajala should beat Ivo bros. Zes nazemle. Taroy should be beat Ivo padobe. To be beat Ivo padobe. Kaka jiras nesa. Mejo etimi ya panyati ya. Kak ya magu beat Ivo obros. No just literally. Snajala meshling ya. Il saroy razumeni. Le panemani. Treti deswiem. Kak beat nam Ivo obros. Kaka jiras nesa mejo tavo sto mi yevlaim sa Ivo obros. I mejo sto mi yevlaim sa Ivo padobe. To sto mi Ivo padobe etas nashet. Mini tolkai sos zane posa de jani bita ko ikakon. No mi isyo yevlaim sa Ivo padobe tako ikakon po karakteram ili karakteristikam. Padobe Ivo. Sache mi delaim to jisama esto on dela. Mene pole liwe. Po karakteristikam. Ipastupkam. Este ya yes Ivo obros eta posuti on yes duk ya yes du. Este mi gavarim sho ya Ivo padobe eta snache sto ya dela o padob na kakon dela. So eta snache is bog yes bog. Gospel on your life and gospel dom neighbor is in lay. Vote strong, yes. Yes, the year Ivo padobe. Straight as was nasha, New Jelis nasha yato je bog. What's your asham government service? What asham is it? No bog ni nadnim. In ni nadnebom. On bog nadnebom is in lay. Isozdal meya should beat Ivo padobe nazemle. Big bog of nazemle. Not zemloy. Because should be avam da kazaleta. Veto mi mesta besane vasi chesto esti. Eta nis na chesto ya haju pop sudi gore ya bog. Yeronda. No eta da yut ne mentalitet. Ya prilai moyi at na shenia. Pro eschodia shim sobeti mses na zemle. Moyi at na shenia dosh na bi at na shenia maya posisia dosh na bi posisia Tavo, katore pastav limbit bogom na detimi semi situasia mi palogeni ami. I meno pa eta mu palavino is nashi malit eta trata vrede. Adnaj de TL Osborne neta gvaril yani poya shone mezu. Ya go shone zia malisa ele shone. Ngwari sto moje molisa. Ngwari palit vai tani buji ya problema. Eta ni nasha problema spoko. Malit vai tato sto mesha et na bushi sio. Hata moja kagda me molim sa mika timisho box o dela zanas. Witeka. Takda kagda on pasta vinas bogom na de to izemlo. Mene despi. Me atimisho beyond this all. Hata molitva paroi mesha et de abu shepa moga. Takda shom takda nuj da malitva. Tom so be bok ne pa mo. Payat sibe. Tom so be bok ne pa mo Ivo payat. Ka kombide so va. So be amon par drajat, ides fa ka kon. Sure. So we are monks not for bullshit. Kakaya vlas yemu prina legit. Is adverse no ne prina legit. Ikak ne Ivo boss wasa. Si jole pish, né? Tos kazaba lako. Pode me soar o quê? E de Izala. Wei de Izala. Mas já estava muito genuíno. Este tabalako vam edite zameasam. To pan mai boya. Me Ivo padobe. Это значит, что точно таким же образом, как он является Богом,
i wладетелем и господином над всеми творениями. Точно таким же образом Он создал нас, чтобы мы господствовали и владычествовали на земле. Посмотрите, Он сам это говорит. Безошибочно. Иисус, Бог сам это говорит. Ясно, как день. И все равно мы это не поняли. Или мы не могли согласиться с этим. Но мы будем другие верующие. Я верю, что если Бог не поможет, откровение, которое Бог не дает, которое мне в сердце, донести до членов нашей церкви, это дело времени, чтобы взять мир для Иисуса. Дай Бог, чтобы мы поверили и действовали соответственно. По подобию, и сказал, сотворим человека по образу нашему, по подобию нашему, и да владычествуют они. Да владычествуют они над рабами морскими. Пускай люди, они, мужчина и женщина. И мужчина, и женщина. Они. Поэтому Бог не ошибся, Он не говорит он. Некоторые придрались бы к этому слову. Поэтому там не сказали они, там не говорили он. Но тут слава Богу, все написано правильно. Что значит быть подобию? Заметьте, пожалуйста, в этом стихе, что после слова по подобию нашему, какой знак идет? Смотрите в Библию, какой знак? Как называется знак, который там? Точка, запятой, колон, семиколон на английском. Семиколон. Кто знает, что это обозначает? Не совсем чуть-чуть, Вот, первая часть приложения, так ближе. Да, продолжение следует так ближе. Молодец, кто сказал разъяснение? Точно. Молодец, умный. Это значит, разъяснение, это значит, смысл не закончено, и разъяснение следует. Но двоеточие обозначает разъяснение, прояснение. Но когда точка, запятая, это приложение продолжается и разъясняется. Я это знаю, потому что я учился в школе. Это то же самое, это международное. Это на русском, на английском, то же самое. Не важно, какой язык. Я не знаю, конечно, по арабском как будет. Но я не араб. Я христианин. Значит, точка запятая, мы должны считать, что следует обязательно. Что тогда следует? Будьте моим подобием. Вы мое подобие на земле, что это значит? Дальше считайте. Это значит и да владычествуют. Продолжается и разъясняется. Что это значит? Вы мое подобие. Измените свой менталитет. Он говорит, они, мужчины и женщины, да владычествуют теперь. Давайте скажем, отныне я буду владычествовать. Отныне я буду править. Отныне от моих слов будет зависеть обстоятельства и ситуации. Это наша судьба. Это Божьи промыслы для церкви последнего времени. Библия так откроется нам, что мы подумаем, что мы еще не читали Библию никогда. Потому что это должно быть, чтобы церковь и Сион мог быть сверх красоты. Верх красоты. Ибо только когда Он сделает нас верх красоты, мы сможем вызвать мир и восстановить землю Ему. Вот для чего это все нужно. Вот для чего это все нужно. А если вы хотите знать, что такое и как Бог будет делать Сион своей красоты, вы должны взять эту проповедь, которую я читал, как раз я это читал у Алексея. Слава грядущей церкви.
Slava greduše cerkvi. Это значит, бить по его подобию, это обозначает владычествовать. Над чем тогда владычествовать? Над рыбами морскими, над птицами небесными, над скотом и над всей землей. Все, значит, что? Ничего уже не осталось. Это уже над всей землей тоже. И над всеми гадами и присмыкающимися по земле. Получается, Бог поставил нас, человека, мужчину и женщину, владычествовать, командовать, слово доминировать, это по-русски. Но это на плохое, негатив, да, получается? Доминировать, это положительное слово, да? Во. Доминировать над всей землей. Править всей землей. Доминировать всякое обстоятельство, которое приходит и бросается, как вызов на вас. Братья и сестры, это наша судьба, это наше предназначение стоять сверху. Вместе положения Бога. Как Бог стоит? Бог стоит как Бог богов. Как владыка. И Он поднял нас, посадил нас рядом с собой, чтобы мы стояли на такой же высоте, как и Он. Это то, что мы потеряли, когда мы упали. Но слава Богу, что Ефесянам 2 глава 6 стих написано, что Иисус вернул нас туда, посадил нас с Ним в одесную Отца. В духовном мире власть восстановлена. Так что, когда мы смотрим на события жизненные, когда мы смотрим на обстоятельства и проблемы жизненные, ситуации, которые идут против нас, слушайте меня. С какой позиции вы видите, осуждаете, принимайте и решайте эту проблему, зависит, какой результат будет. Если вы решаете эту проблему как человек, или как Костя, как Николай, как Лариса, как Наташа, поэтому вы будете побитыми и разрушенными, и проигрыши. Но, как Бог видит, и как Он хочет, чтобы мы видели себя. Как Иисус. Иисус пришел, чтобы быть примером. Как теперь отныне, после нашего искупления, себя вести. Как и Он. Он наш пример во всем. Поэтому, когда Он видел любую ситуацию, Он не растирался никогда. Он встречал их сверху вниз. И всегда был хозяин повсюду. Он как хозяин повсюду. Во всех ситуациях. Даже если Он гонение и переживает уничижение, Он это поднятой головой переносит. Потому что Он знает, что Он точное подобие Отца. И Он знает, почему Отец Его создал и к чему создал Его. Тому, чтобы господствовать, эта земля все под нами. Мои слова определяют политику и движение этой земли. Ветер обязан узнавать мой голос. Природа обязан подчиняться моим словам. Единственное, что мне нельзя делать, нельзя идти против установленный закон Отца, потому что Он выше. Но потому что я Его дитё и сын, мои воли и отношения соответствуют с Его во всем. Поэтому мы молимся, общаемся с Ним. Поэтому мы любим Его. Поэтому я начал это все с любви с Ним. Тогда мы не идем в разрез с Ним, а согласие с Ним. Он делегировал нам власть, владычество здесь на земле. Братья и сестры, это есть то, что я говорю вам, это есть слава грядущей церкви. Это есть слава грядущей церкви. Это есть слава будущей церкви. Друзья, не оставайтесь за бортом. Шагните. Шагните в этот поезд, а то уйдет. Двигайтесь с нами. Я благодарен Богу, что вы, пасторы из других городов, приехали. Изменится все, не только ваши все изменится. Доминирование, владычествование, владычество на земле. Почему?
потому что мы его образ. Мы предназначены быть таким, как он здесь на земле. Написано, чтобы мы были подобие ему во всем. Он есть первенец, чтобы мы подражали ему во всем. Мы его подобие, чтобы проявить его характер и характеристики над миром. Кто-то сказал, там нету человека. Потому что там речь идет о двух человеках. Мужчина, женщина, чтобы они им поручаются. То есть невозможно, чтобы они над друг другом владычествовали. Они им даются одинаковые власть, чтобы они это делали. Написано, владычествуйте над сею. Над сею. Кто-то говорит, что вселенная. Это неправильно. Кто знает, почему не вселенная? Не. Кто знает, почему, поднимите руку. Кто знает, почему не господствует над всей вселенной? Скажите. Так, кто по-другому скажет? Почему там написано над землей, а не над вселенной? Тише. Он сказал, почему над землей, не над вселенной? Скажите. Грамотнее, кто скажет? Вот, я указал на него. На него я указал. Хорошо. Давайте я объясню вам. Хорошо, теперь слушайте меня. Конечно, элементарный ответ это такой, что потому что Бог сам, из-за того, что Он сам есть Господь, и Бог над небом и землей, над вселенной, поэтому и создал нас по Его подобию, чтобы точно как и Он владычествует над всеми, чтобы мы владычествовали над маленькой части Его владения, Его творения, землей. Он дал нам землю, это наша территория, это наше владычество. Но почему еще? Потому что земля, сравнение, потому что кто-то говорит вселенную, это не может быть, чтобы человек владычествовал над вселенной. Вы знаете почему? Потому что земля, сравнение вселенной, это как песок, один рис, вот. Можно взять рис, вы знаете, как корочка рис, или как мы говорим. Один рис. Зернышко риса. Это то же самое, чтобы взять зернышко риса, сравнить это зерно риса со всей землей. Это ничего. Потому что даже одна галактика, то из вас знает сколько миллион раз больше Земли. Примерно. 10 миллион раз. 10 в 20 степени раз больше Земли. А галактик сколько у нас? Получается, если одна галактика такая масштабная, их так много, тогда что такое Вселенная? Это уму человеческого вообще не дано понять, что такое Вселенная. Кто из вас знает, сколько раз звезда больше, чем Земли? Вы знаете, кто видел звездочки маленькие, которые... Кто знает, сколько раз она больше Земли? Одна звездочка. Пастор Топе. Он говорит, я не скажу. Потому что он выпустился из школы отличником. Это я думал, может быть, он в курсе. Или кто думает, что Земля больше звезды. Слава Богу, отпрям все это знает. Конечно, миллионы раз. Поэтому Земля, это вообще для Бога, это вообще ничего. Это мы делаем Землю сами. Вот почему мы можем владычествовать здесь, на Земле. Это его вообще все его промыслы. Он создал это все, чтобы посчитались нам. Чтобы мы демонстрировали его натуру здесь, на земле. То же самое, что у тебя несколько квартир, и ты дал твоему сыну одну трехкомнатную квартиру. Это становится его владение. Он должен убрать оттуда и крысы, и катараканы. И он имеет власть, владычество над ними. А мебели и матрасы тоже.
Церковь Иисуса Христа была начата с этим осознанием. Скажи, я не слабый Божий. Я не немощный Божий. Я силен в Господе. По образу. Не надо это уже повторять. Мы с вами по образу его. Такой, как он есть. Вообще, вселенной. Как он есть вообще. Такими мы являемся. Маленькими, может быть, но на земле. Мы боги этой земли. Братья и сестры, пускай никакая проблема не пугает вас больше. И всякий раз, когда вы встречаете любую ситуацию, встречайте не с разумом, я прошу вас. Встречайте с осознанием и выпуская своего духа внутренность. А если вам тяжело знать, что внутри, представьте себе, что это Иисус внутри. Не я, Николай, встречаю эту проблему. Но Иисус, который в Николай. Поэтому Галатам 2, 19-20, Павел говорит, что теперь я уже не живу. Все. Вот почему мы уже с вами не должны жить. А я живу верою Сына Божьего. Моя жизнь теперь это жизнь Иисуса Христа. Верою через меня. Поэтому ты представляешь себе, что вся власть, все отношения, которые у тебя должны исходить изнутри, представляя небо и власть Царства Божьего. Мы есть Его подобие, мы есть Его образ, и мы призваны владычествовать над всей землей. Братья и сестры, вы можете. Почему тогда не получается у нас так быстро, как хотелось бы? Никто не сделает больше того, что ему открыто. Я даю вам откровение. Теперь действуйте во имя Иисуса. И когда вы будете знать, кто вы есть, что вы из категории Бога, реагируете на жизнь, тогда вы будете понимать, что грешить это то же самое, что опять порабощать себе, опуститься вниз и стать рабом греха, теряя власть. Поэтому это глупо не терять вот это все державность, доминирование, владычество, только ради какой-то плоти. Пускай плоть мощи. Потому что кому вы даете себе послушание, тому вы раб. Лучше, чтобы мы давали себе послушание вот этим истинам. Тогда тем больше мы становимся рабом Бога, и его власть и отражение больше через нас будет отражаться. Вы не поняли меня? Точно как люди дают себе послушание грехам и становятся зависимыми. Точно мы можем делать наоборот. Давать себе послушание Слову и полностью быть одержимым Иисусом. О, Иисус, помоги нам. Помоги нам. Я говорю, помоги нам, Господь. И когда мы становимся одержимыми Иисусом, тогда Галатам 5 глава, это нормально для нас. Именно 21-22. Плоды Духа, естественно, будут выходить через нас. И через плоды Духа, некоторые из нас думают, что плоды Духа не раздражают, долготерпение, радость, не раздражаться, не гневаться, мы думаем, что это мучение, это лишение. Нет, это преображение. Его натура через плоды Духа становится нашей натурой. Это есть пути, как его натура должна стать нашей. И тогда мы можем эффективно и стабильно стоять на платформе образа Бога и упражняться силой. И тогда, когда мы уже на этом платформе более постоянны, и тогда дары Духа тоже станут нормой. А дарами Духа мы иногда отменяем законы природы с его позволения, потому что он проявляется через нас. Понимаете? Давайте мы еще одном это посмотрим. Псалом 81, наверное, или 2. Это считал Майлз Монро, когда он был здесь. Очень хорошее место на самом деле. 81 стих. 81 Псалом.
8 se первый псалом. С первого по 6 стихи. Это божественное вдохновение здесь, проникновение здесь. Божественное понимание, божественный разум. Бог стал садме богов. Среди богов произнес суд. Да коли будете вы судить неправедно и оказывать лицеприятие несчастливым, давайте суд бедному и сироте, угнетенному и нищему оказывайте справедливость, избавляйте бедного и нищего, исторгайте его из руки несчастливых. Не знают, не разумеют, во тьме ходят, все основания земли колеблются. Я сказал, вы боги, и сыны Всевышнего, все вы. Вот это псалом, вы знаете, что она такое есть? Это крики и боли Бога. Это псалом, есть крики и боли Бога. Как? Почему? Окей, давайте разберемся. 6 стих. Я сказал, вы боги, мягкий знак, и сыны Всевышнего, вы, все. Скажите мне, в этом месте, кого Бог называет боги? Нет, по этому месту, в 6 стихе. Кого? По этому, тут сказал сынов. Конечно, сыны, смотрите еще раз, 6 стих. Поэтому я не хочу, чтобы мы просто пришли с вами к выводу, что нас, потому что мы это говорили, потому что люди где-то слышали. Я хочу доказать вам постепенно. Я не хочу перепрыгнуть, чтобы потом вы не знали почему. Согласно этому местописанию, 6 стих, Бог называет богами его сыновья. Да? Потому что он говорит, я сказал, вы боги, и сыны Всевышнего, все вы. Иначе говоря, по-русски теперь мы можем говорить, вы сыны, вы все сыны или сыновья Всевышнего, и я вам говорю, что вы, кому-то будет легче так писать, но это то же самое, что это означает. Я сказал, что вы все сыны мои, сыны Всевышнего. И я говорю вам, что потому что вы сыны мои, это значит, следовательно, вы боги. Но боги, заметьте себе, что написано боги маленькими буквами. Потому что вы сыны, вы боги. Вас много значит, все. Все сыновья Божьи являются богами. Но почему богами? Над чем? Над землей, над примескающимися, над птицами, над гадами, над скотом, над всей землей. Почему не Бог большим буквам? Потому что Он Бог, мы Его дети. Поэтому мы не говорим, мы не ходим, и нельзя нам ходить и хвастаться, что я Бог. Нет. Слушайте меня. Мы просто знаем свою природу и имеем правильное соотношение действительности земли. И вырабатывается этим откровением в нас отношение царя и господствующего здесь, над всеми ситуациями. Чтобы мы знали, что никакая ситуация, никакая проблема, никакое обстоятельство не в состоянии задавить нас или прижать нас в стенке. Я все равно вещь, я Бог. И мы, они все должны подчиняться нашим приказам. Однако же, я говорю, что это место есть боль Бога и крики Его сердца. Мы уже определили, что Он говорит, я уже сказал вам, вы боги. Но, однако же, 5 стих, люди мои, дети мои, которые я говорю, что есть боги, не знают этого.
Ni vejesva, vo pashimu oseia, shetire shes, gavaristo, narod gibnit imino, niza, tavosto, tota plachoi, ili diavo plachoi. Narod buche, gibniza, tavosto niznai, to što ti bi открыто, то, что ты знаешь, решает все в своей жизни, в твоей судьбе. То, что ты знаешь, то, что тебе открыто, решает все. Поэтому истреблен будет народ мой. Не из-за дьявола, не из-за проблем, но из-за незнания. Потому что если бы вы знали, вы бы действовали как Бог. Но его беда, 5 стих, его переживание, его крик, не знают. Вот моя беда. Не знают. Что ты знаешь, дорогой? Что тебе открыто, дорогой? Этим откровением твоим ты будешь править или покорен в этой земле. Ты будешь либо править, владычествовать, или быть правым, или быть уничижен и попираемым. Ты будешь править и владычествовать тем, то, что ты знаешь, а будешь уничижен и посрамленный и попираемым тем, что ты не знаешь. Вы не поняли меня? Поэтому народ мой истребляется из-за незнания. Поэтому Богу больно тут. А мы с вами плачем. Я молюсь, Бог ничего не делает. Эта женщина в церкви, нашей церкви вчера, вы слышали ее свидетельство? А? 1,5 месяца. Даже не это, другая. Нет, которая говорит, что мой сын должен прилететь из-за рубежа. Погода плохая. Мороз. Самолет. Но отменяют все. А сын уже в воздухе. Ужасный ветер, или как она назвала, буря. И она начала переживать. Она целый день молилась. И все равно ветер, молитва не помогла ей. То, что поможет ей, не молитва, а приказ. Она должна была издать закон Сиона. Your там, словами. И ночью она не могла спать. Молилась до 3. Уснула, и 5 часов Дух Святой ее пробуждает. И говорит ей, не молись больше. Вспомни, она говорит, что она явно увидела картину Иисуса, как он реагировал и относился к буре. И второе, какое откровение у нее пришло. Вспомни, как Иисус, и скажи, прикажи сам. Она говорит, я такая несчастная, не могу ничего делать. Она говорит, опять это откровение пришло. Если ты не скажешь, ничего не будет. И пока она не сказала, ничего не изменилось. Но когда она сказала, все тише стало. Но после этого, через какое-то время, опять эти бури начали. Но она поняла что-то. Она сказала, но я уже сказала. Все уже совершилось. А остальные эти бури, это уже ерунда. Ты уже опоздал, сатана. Она начала плохо, но концовку уже подхватила. И вы знаете, что когда она приехала в аэропорт Борисполь, все рейсы отменены, кроме рейса ее сына. Единственный рейс, который прилетел. Что это такое? Откровение сынов Божьих. Я говорю, что это такое? Она узнала что-то. Поэтому я знают, и Бог мучится. Они не знают, Боже мой. Как мне помочь им? Вот почему вам лучше без работы. Вот почему горе нам, пастыря, что наших членов здесь нет. Что нам не удалось их убедить привести сюда. Как Киевский. Жаль. Потому что они будут такими же, как они есть всегда. Откровение и знание в этом мире ценится, чем золото. Вы знаете, что тот, кто более образованный, получает больше, чем тот, кто выкопает золото. Даже если он в шахте работает.
Конечно, его знание. Что ты знаешь? Только люди знания правы в этом мире. Хотите согласиться? Знание есть сила. Поэтому Бог, переживая здесь, возмущается. И говорит, не знают, не разумеют. Во тьме ходят. Когда ты не знаешь, там, где невежество, там тьма. Там, где невежество, там тьма. Но знание и откровение – это свет, который разгоняет тьму. Поэтому вы уже получили свет сегодня, что наш удел с вами – это владычество здесь. Это наша территория. Это наша сфера деятельности. Теперь никогда не допускай боязнь в твоем сердце. Ты тут хозяин. Если кто-то хочет тебе что-то делать, человеку дана власть над всеми, только не над человеком. Поэтому ты ничего не сможешь делать. Свет. Тебе не дана власть над моей жизнью. Тебе не дана власть над моей волей. Каждому человеку Бог даст свою волю собственную. Поэтому кто бы ты ни был, я отменяю твои слова. Поэтому есть понятие совершеннолетия в христианстве. Поэтому есть воля человека даже в браке. Несмотря на то, что я твой муж, это мне не дает права на твоей воле. Ты все равно есть предательство человека. Теперь ты еще стала. Муж не имеет волю и не имеет права владеть или контролировать волю жены. И жена тоже не имеет права контролировать волю отца. Поэтому согласие должно быть в браке. То же самое. Но, что касается родителей, и детей это другое. Потому что родители имеют право вмешаться в волю детей, пока они, эти дети, в их подчинении. Особенно до 18 лет. До совершеннолетия. Поэтому Библия говорит, чтобы не подчинялись и повиновались матери и родителям. Вы поняли меня? Но над остальными мы все, как личность, нам дана нам всем владычество над остальными. Кроме над людьми. Даже если я пастор, мне не дана власть владычество над вашими волями. Я могу убедить вас, чтобы ваша воля согласилась с тем, что я хочу. Но если мне не удалось, я должен опустить вас в благословение. Разве это не класс? Поэтому никто из нас не призван быть диктатором. Поэтому то, что я пастор, не значит, что я культ. Мы правим не людьми, а миром. Не знают, не разумеют. Во тьме ходят. Незнание, невежество это тьма. Зато знание это свет. Братья и сестры, вы получили свет сегодня. Я прошу вас во имя Иисуса, ходите в нем. Ходите в нем. Я пророчествую и провозглашаю, я осмеливаю провозглашать вам, ходите сегодняшнего дня в этом свете во имя Иисуса. Ходите. Я постановляю вам ходить в свете сынов Божьих сегодняшнего дня. Повелеваю вам ходить именем Иисуса Христа. Свете образа Бога во имя Иисуса. Постановляю вам ходить во свете Его подобия здесь на земле именем Иисуса Христа. Что происходит, когда люди не знают? И когда они открыты им? 5 стих. Люди ходят во тьме. Во-вторых, все основания земли колеблются. Катаклипсы, катастрофы, все происходят вот так. Это в нашей силе менять. Однажды я уже сказал нашим пасторам, я так возмущался от того, что эти гадалки и экстрасенсы вышли на телевидении. Я сидел у себя, кушал за столом, который жена поставила мне на стол.
Я смотрю телевизор, кушаю, и я вижу одну рекламу за другой. Мне больше раздражало это бородатый, который глоба или какие. В прошлом году он выступал очень много. До декабря. Я сказал, я здесь живу на Украине. Я здесь живу на Украине. Представляя Бога. Я привожу в исполнение Его воли. Сначала я начал молиться. А потом Бог устроил так, что мы встретились с ним на Людине Року, Жеда Белатав. Я его подошел к нему. Я говорю, здравствуйте, я вас знаю. Он говорит, я тоже вас знаю. Меня это не интересует. Ты думаешь, что ты меня знаешь, ты еще будешь меня знать по-другому. Я это ему не говорю, я говорю это с себе. И когда я подошел к нему, я сказал, что выйди с него, дьявол. Это на английском, он не понимает это. Или слух, конечно, я авторитет, власть использовал. И потом я вернулся домой, я еще видел там. Я говорю, Господь, я уже отменил его. Это Зелада. Чтобы он больше не выходил на этом канале. Вообще по телевизору. Потому что его начали обожать. Вы знаете, оказывается, что крутили еще тогда только записи. Он убежал в Россию. С Украины вообще все. И после того, как я запретил их, я увидел, что эти рекламы уменьшились, по крайней мере, на 60%. Есть иногда так сейчас, но не то, что было раньше. Вы помните, в прошлом году и так далее. Это ужас было. То почему Бог, Сыны Божьи должны актуальны? Это будет красота грядущей церкви. Слушай, это будет красотой грядущей церкви. Это будет красотой и по всему миру Бог по одному, по два открывает людей. Будет сила и будет духа изобилия. Поэтому бросьте всякие харизматические клише. Это то, что я им говорил в Латвии. Превратили церковь опять в религию. Харизматические петь какие-то песни, какие-то фразы. И говорили, ерунда какие-то. Детский сад или что ли? Мы представители Бога тут. Мы входим в другой уровень. Кто опоздал, тот не успел. Прыгните в этот поезд. Прыгните в этот поезд. Чтобы вы не были обставлены за бортом. Новое время и новая заря пришла. Мы будем править и владеть опять. Когда мы не знаем, люди ходят во тьме. Когда мы не знаем, кто мы есть, вся земля в катаклипсе. Почему такое творится в России? Нужно, чтобы кто-то стал и знал, кто он такой. Все основания земли колеблются, потому что Сыны Божьи не прозрели. Я постанавливаю, чтобы ваши духовные глаза открылись сегодня во имя Иисуса. Чтобы вы начали видеть здесь из Библии не просто обычно слова и буквы, но чтобы вы начали видеть Бога действующего в вас, вдохновляющего вас на Божьи дела. Аминь. Когда нету света, когда дети Сыны Божьи не понимают, второй стих. Бог спрашивает вопрос. Да коли будете вы судить неправедно? Вот поэтому люди неправда и суд, но суда нет в обществе. Из-за того, что дети Сыны Божьи не знают, кто они. Люди судят неправедно. И оказывается приятие несчастливым. Вот то, что творит, когда дети Сыны Божьи. Ребята, мы живем на Украине. Бог дал нам это место как наш удел, где мы должны привести порядок. Властью неба и церкви. И мы пойдем в другие страны, куда он посылает нас. И мы установим это порядок, потому что придут сыновья Отца, которые знают, где они стоят. Владычество, доминирование во Христе. Владычествование в Боге. Владычествование наше начинается. Все. 21 век мы войдем славно и красиво. Бог доведет нас до такого состояния, когда Он украсит нас всеми возможными силами и славою.
что мы дойдем до такого, что не будет видно в нас никакого порока или пятна. Мы будем величественны. И только тогда он может прийти за свою церковь. Эта церковь должна быть славная. И вот начало его. Должна быть совершенство откровения. И это есть то, что уберет всякое пятно. И тогда мы будем творить праведные дела. Какие же дела будем творить, когда наши глаза открываются? Посмотрите, 3 стих, еще 4. Он говорит, давайте суд бедному. Несправедливость принесем в общество. Суд принесем в общество. И сироте, угнетенному и нищему оказывается справедливость. Благодаря нам, нашим словам и нашим учениям. Избавляйте бедного и нищего. Мы делаем, не закон, не судья, не парламент, Сыны Божьи. То, что мы провозглашаем в духовном мире, то и парламент делает. Потому что закон должен выйти из Сиона. Вот что. Избавляйте бедного и нищего, исторгайте его из рук нечестивых. Но он говорит, они не знают. Но слава Богу, теперь мы уже знаем. Стань на ноги и говори, Господь, все. Я хочу быть таким, как ты хочешь меня видеть. Вот подними свой голос перед Богом. Просто закрушайся перед Ним. О, Господь, помоги мне. Келе боба баяя. Келе боба бабая ларабая. Помоги мне, Господь. Я хочу стать на месте Твое. Я хочу стать, Господь, с Тобой на одной платформе. Я хочу ходить в Твоем образе. Я хочу ходить в Твоем подобии. Помоги мне. Помоги мне. Помоги мне. Открой мои глаза, Господь. Открой мои глаза. Открой мои глаза. Чтобы нам не только называться, но чтобы нам и быть детьми Божьими. Чтобы нам не только называться, но и быть сыновьями Божьими. Во имя Иисуса. Я хочу, чтобы вы начните сейчас приказывать обстоятельствам и ситуациям, как Бог бы сделал. Потому что вы боги. На этой земле мы боги. Мы по его образу созданы. Мы его образ. Мы должны делать то, что он делает здесь на земле. Поэтому приказывайте все ситуации в вашей жизни вокруг вас именем Иисуса, как Бог. Один раз хватит. Один раз хватит. Просто повелевайте. Устанавливайте. И так и будет во имя Иисуса. Приказывайте, постанавливайте.